300 років випинилися з тих пір, як у російській імперії було створено сенат, який замінив малоефективну натомість боярську думу. Це була одна із важливих реформ царя Петра І в управлінні державою. Про те, якими були інші реформи російського самодержця, школярів познайомили учасники наукової конференції реформи Петра І», яка була організована викладачами та учнями навчально-виховного комплексу Херсонська школа гуманітарної праці під керівництвом Артема Кияновського. то, что происходило поколениями, десятилетиями, сотнями лет, менялись представления людей о жизни, появлялся новый уклад в жизни. Можно было сделать, если очень хотеть, в течение нескольких лет. За свою небольшую жизнь Петр I сумел изменить всю практически жизнь. После его указа мы празднуем Новый год с 1 января. Есть очень много вещей, табель о рангах, европейский костюм. Если бы не Петр I, мы бы еще б сидели с длинными рукавами, как сидели тогда бояре в думах. То есть он ввел очень много вещей, которые сегодня кажутся нам обычными. Я заинтересовалась реформой органов власти и управления. Мне заинтересовала эта тема, потому что я знала, что при управлении Петра это начиналось, современники говорили, что это новая эпоха, так как очень много изменилось. Я пошла сначала в библиотеку, насобирала информации, также в интернете. Преподаватели наши все это откорректировали, и сегодня они немного волнуюсь. Ну, я готовилась две недели, сегодня я немножко волнуюсь, но я думаю, этих всех зрители заинтересуют, так как это очень интересная тема. Образование и наука в наше время ну, очень важно э, играет роль в нашей жизни. И я хотела узнать, какую роль она играла во время правительства Петра э, Первого. В обласному краєзнавчому музеї, де проходила конференція, було продемонстровано відеофільм «Русські царі Регулярне государство». з метою укріплення вертикалі влади Петро І здійснив також обласну реформу, створивши вісім губерній на чолі з губернаторами. А затим поділив губернії на провінції на чолі з воєводами, створив контроль за діяльністю держслужбовців. Зміни відбулися у судовій сфері, церковній, освітній, у культурі. Важливим напрямком реформування заправління Петра І були промисловість, торгівля, фінанс. армия та флот. Мне очень интересен флот, потому что я сам собираюсь поступать в, в военно-морскую академию. Мне очень интересен флот, и это меня и заинтересовало. Я брал, брал информацию в многих источниках, то есть это библиотека, интернет. Ну, мне больше всего нравятся реформы в области культуры и быта, потому что это очень интересно узнать о, о своем прошлом, как люди жили раньше, как менялось их поведение, их приоритеты. Больше всего мне нравятся реформы об одежде когда старое русское платье менялось на венгерское или немецкое. Я думаю, что это приближало наших людей к Европе и делало их более образованными, и они выглядели намного лучше. Період петровських реформ продовжувався майже 30 років, як повідомили дослідники історії цього періоду, підводячи підсумки наукової конференції, важливим досягненням якої є той факт, що поряд з досвідченими істориками не менш успішно виступили з доповідіми учні навчально-виховного комплексу школа гуманітарної праці, продемонструвавши свої глибокі знання та уміння досліджувати тему. Ребята проявили, можно сказать, даже настойчивость и интерес в поиске тем. Сами предлагали, что давайте мы будем это рассказывать. Помогали в подборе информации. Прежде всего, вот вы видели демонстрация видеофильма тоже, слайды к презентациям. То есть провели достаточно такую большую объемную работу. Большая благодарность благодарность директору, консулу, что не пожалел своего времени, приехал, вручил подарки школе и выступающим детям. Действительно конференция была очень интересная. Несмотря на то, что достаточно сжатый срок, пять докладов были очень емкие и, не побоюсь этого слова, не по-детски серьезными. Это дает надежду, дает, скажем так, повод надеяться, что ребята будут и в дальнейшем изучать не только историю, может быть, другие какие-то аспекты, и будут серьезно подходить к процессу обучения. Это отрадно.